Всем привет! Хочу поделиться отзывом о прекрасном чайнике Tefal, модель 770. Обратите внимание, какая крутая у него подсветка. Чайник стеклянный, с металлом. Смотрите, как красиво он выглядит при закипании. Чайник металлический, со стеклом, довольно-таки тяжелый, но мне очень нравится эта модель, потому что по дизайну достаточно интересный, с подсветкой классной, вечером очень красиво выглядит при закипании. Мне очень нравится, что у него крышка открывается с кнопки наверху, и не нужно дополнительно придерживать. Очень классная модель, мне нравится. Смотрите, нажимаем на кнопку, и водичка заливается. Не нужно придерживать, либо дополнительно использовать вторую руку. Всем спасибо за внимание.